Госпожа Калниете, один из приоритетов латвийского председательства в Евросоюзе состоит в реформировании Восточного партнерства. Что конкретно хочет реализовать Латвия за эти 6 месяцев? At the end of May, we will have Riga summit of Eastern Partnership, and our ambition is to sort out the difficult situation. В конце мая в Риге пройдет саммит Восточного партнерства. Мы хотим разрешить сложную ситуацию, в которой оказалась эта организация. 3 страны-участницы Восточного партнерства подписали соглашение об ассоциации. Это Украина, Молдова и Грузия, а остальные 3 страны оказались в неопределенной ситуации. Азербайджан не подписал ни одного формального соглашения ни с Евросоюзом, ни с Таможенным союзом, проект, который предложила Россия. Армения подписала соглашение о вступлении в Таможенный союз, а Белоруссия оказалась в своего рода политической изоляции. Мы полагаем, что на Рижском саммите удастся договориться по вопросу о дифференциации и включении этих стран, чтобы впоследствии выработать политические принципы. Надеемся, что в саммите примут участие как можно больше представителей соседних стран и остальных стран Евросоюза, что мы достигнем прогресса в отношении отмены виз для Украины и Грузии и что будет принят проект либерализации визового режима для некоторых категорий граждан Белоруссии. During that summit, that we would achieve progress in free visa for Georgia and Ukraine, and that there is a liberalization of visa regime on certain categories for Belarus. It is their own choice. It's not up to European Union to decide, because one of the strong... Выбор за каждой из упомянутых стран. Решение принимает не Европейский Союз. В этом суть европейских принципов. Каждая страна должна сама решить, какие подписывать соглашения, в какие союзы вступать и какого пути придерживаться. В любом случае мы хотим сохранить диалог в рамках Восточного партнерства, потому что таким образом мы сможем вести европейский институциональный диалог. Иначе он будет лишь двусторонним. This is almost the only institutionalized form of dialogue. The rest is bilateral. Какую роль будет играть Россия в пересмотренной политике Восточного партнерства? Известно, что есть страны, которые предлагают, чтобы Россия была предоставлена слово в вопросах этой европейской политики. Европейский Союз выступает за диалог с Россией, которая на протяжении многих лет была нашим стратегическим партнером. После того, как Россия аннексировала украинский Крым, в наших отношениях наметился спад. Однако в планах латвийского председательства максимальное содействие поиску решения по ситуации на востоке Украины и возвращение к соблюдению международного права по крымскому вопросу. Я представляю страну, которая на протяжении 50 лет находилась в советской оккупации. Однако более 50 стран так этого никогда и не признали. Когда в 1990 году путем народных протестов латвийцы потребовали возвращения независимости, то, что это требование поддержало международное сообщество, стало определяющим фактором для успешного завершения этого процесса. Поэтому крайне важно, чтобы аннексия Крыма никогда не была признана международным сообществом. Of utmost importance that annexation of Crimea never is accepted. The EU Foreign Service has proposed lifting sanctions and restarting the full spectrum of Russia cooperation. Служба внешних действий Евросоюза предложила снять санкции против России в том случае, если Москва прекратит дестабилизацию обстановки на Украине. По меньшей мере, это следует из опубликованного документа, который размещен как на информационном портале Евросоюза, так и на многих других сайтах. In this paper, the stress is on if. Основной акцент в этом документе нужно делать на слове «если». Если будет найдено решение по востоку Украины, если Россия прекратит вмешиваться во внутренние дела Украины, если будет соблюдена территориальная целостность Украины. Мы считаем, что Россия слово в слово должна придерживаться Минского соглашения, что должен быть выработан план в отношении Крыма, потому что невозможно себе представить возобновление обычных деловых отношений со страной, которая впервые после Второй мировой
мировой войны, нарушила законодательную систему международных соглашений и обязательств, которые лежат в основе сохранения мира в Европе. Who, after Second World War, violated the system of international agreements and obligation, which is at the basement of peace in Europe. Поговорим о Молдове, которую называют самым прилежным учеником Восточного партнерства. Можно сказать, что на данный момент Евросоюзу удалось привлечь Молдову на свою сторону. В Молдове прошли выборы, был созван парламент, но пока не сформировано правительство. Как Евросоюз смотрит на эту ситуацию? Все ли благоприятно для европейского пути Молдовы? For the EU path of Moldova, how is the EU seeing this process that are going on? First of all, it is very good that pro-European forces won. Во-первых, очень хорошо, что на выборах победили проевропейские силы, поскольку известно, что молдавское общество расколото. Достижение договоренности и формирование правительства во многом зависит от проевропейских партий. Однако, если так пойдет и дальше, то это верный путь к катастрофе. Результаты выборов не принесут ожидаемых обществом реформ. Проевропейские партии должны быть едины, чтобы устоять под давлением антиевропейской оппозиции. Они должны быть готовы к серьезным компромиссам. Говорят, что в политике всегда приходится выбирать между большим и меньшим злом, поэтому способность идти на компромисс является одной из важнейших. Это необходимо в таких сложных ситуациях, как в Молдове. В Латвии на протяжении многих лет у власти находились цветные коалиционные правительства. Это говорит о том, что у нас хорошо развита способность идти на компромисс. Quite often the choice has to be, mostly, not quite often, a choice has to be done between bad and even not worse. So bad. No, even worse. So, you see, and that's why capacity of compromise is one of important skills which are needed in complicated situations like in Moldova. I can attest to that because in Latvia for years we have only rainbow governments, which means that our capacity for compromise is very high. В Латвии проживает влиятельное русскоязычное меньшинство, 30% населения страны. И это ни одному правительству не облегчает жизнь. Это так, это реальность, которую мы, политики, должны принять, попытаться найти решение и получить результаты. И, как можно заметить, по крайней мере в Латвии, результаты превосходны.